Мы находимся на полуострове Бодрум и в рамках инвестиционного тура посещаем новый жилой комплекс с видом на живописную бухту Гюндогана. Жилой комплекс состоит из 11 малоэтажных сити-вилл, которые в свою очередь состоят из 2 или 3 апартаментов общей площадью 104, 130, 135, 157, 170 и 202 квадратных метра. Сейчас мы зайдем в апартаменты. Сейчас мы находимся в квартире на завершающем этапе отделки. Квартира заставлена коробками с мебелью, а это значит, что вскоре она превратится в уютное жилое пространство. Мы переходим в квартиру шоурум и находимся сейчас в зоне кухни, объединенной с зоной гостиной. Кухонные шкафы уже входят в стоимость квартиры. Если вам понравилась остальная мебель, ее можно заказать дополнительно. Квартира имеет 3 спальни. Это спальня родительская, она расположена рядом с зоной гардеробной и одним из санузлов. Кстати, встроенные шкафы также входят в стоимость квартиры. Панорамное окно выходит на просторный балкон, откуда открывается вид на великолепный морской пейзаж в окружении белоснежных домов и зелени. Здания построены с применением современных технологий и оборудованы эксплуатируемыми крышами, которые можно использовать под зону отдыха, спорта или рабочее пространство. Практически все комнаты в зданиях имеют вид на живописный морской пейзаж. В настоящее время строительство комплекса находится на завершающем этапе. Уже завершено благоустройство территории, и в квартирах идет процесс уборки и установки мебели. На территории комплекса расположен общий бассейн. В пешей доступности магазины, аптеки и другие объекты социальной инфраструктуры. Морской пляж расположен в 300 метрах от комплекса.